Меня зовут Монавар, я в корпорации ПАР. Вот уже скоро будет 7 лет. И любимым продуктом в корпорации ПАР является экстракт лука. Почему я его люблю? Потому что у меня постоянный кашель был. И пока я пропивала, естественно, сначала очищение сделала, и пропивала экстракт лука, у меня сразу обострение началось: отит, гайморит, цистит очень долго был, еще бронхит. Вот это вот все обострилось, и потом все ушло. То есть лечите одно, и параллельно у вас в каком месте есть воспаление, то это все проходит. И вот за это я люблю лук и всем рекомендую.